Вы знаете, что перед проведением вакцинации ребенка вакциной БЦЖ ему надо сделать пробу МАНТУ, чтобы определить показания к проведению вакцинации. Проба МАНТУ проводится туберкулин. Туберкулин – один из немногих препаратов, который по положению министерства, согласованного с Минфином, город может закупить за свои деньги. И вот получилась следующая картина: когда в первом полугодии были наличие препараты БЦЖ, остановился Харьковский завод, производящий туберкулин, и не было возможности приобрести туберкулин. Тот туберкулин, который был завезен в Украину в силу определенных обстоятельств, был поставлен на карантин. Когда сняли карантин с той завезенной партии, участие этого туберкулина вышел срок годности. Сейчас Харьков возобновил, и мы приобрели достаточное количество заявленной нами туберкулин, но в лечебных учреждениях, даже в родильных домах, полностью кончилось БЦЖ. И поэтому проводить сейчас пробы МАНТУ, реакцию МАНТУ подготовку к ребенку к БЦЖ не имеет смысла, поскольку нету самой вакцины. И речь идет о том, что учитывая, что последняя партия приобретенного туберкулина, вот, который зашел в сентябре, в начале октября, имеет срок годности до мая 2015 года, и учитывая заверение Министерства здравоохранения о том, что до конца года проблема поставки вакцин будет снята, мы приняли решение временно приостановить постановку реакции МАНТУ проведения туберкулиновых проб во всех лечебных учреждениях, где нет БЦЖ, до того периода, когда не зайдет первая партия вакцины БЦЖ. Такая же ситуация с постановкой вакцин но не связанная с БЦЖ, есть и по другим инфекционным заболеваниям. Я имею в виду наши прививки, плановые КДС и другие.